замуж. Кто-нибудь слышал? Да. Свою жизнь она посвятила спасению других. Елизавета Глинка основала благотворительный фонд, оказывающий паллиативную помощь, то есть помощь безнадежно больным. В 2014 году ее фонд активно участвовал в гуманитарной миссии на востоке Украины. Доктор Лиза вывезла с территории военных действий более 100 ребятишек. Помогала всем людям. То есть она подвергала свою жизнь опасности для того, чтобы спасти жизнь, чужую жизнь ребенка. Отдавала свою жизнь. Главное, что ничего не разумно. Да, то есть это безвозмездная, бескорыстная помощь. А скажите, пожалуйста, если мы будем добрее и будем оказывать друг другу безвозмездную, бескорыстную помощь, нам будет проще жить, ребята? Да. Кем приходилась злая царица юной царевне? Мачеха. Правильно. Какой клич издавал петушок? А еще по-другому как можно? Как еще можно? Да, царствуй лежа на боку. Давайте все вместе. Кирику, царствуй лежа на боку. Платите вязали черти, мне оброк до самой моей смерти. Что вы, черти, не платите оброка, не помните положенного срока. Черт, об оброке мы век не слыхали, не было чертям такой печали. Откупалась, чем только пожелали, не поспела я. Дурачина ты, простофиля, не умел ты взять выкупа с рыбки, хоть бы взял с нее корыто, наша-то совсем развалилась. Ой, молодец. Дом спала царевна, гора, поле утес. Как Ночной порой в душу лесной медведь в дуплу пробрался. Он был голодный и слепой. Очень злой, но очень злой. Лифнул как раз ярко. А пробрался такая. В королевском замке взяли муху в няньки. Муха нянчить не могла, потому что голодна. Я хочу видеть после дождя в небе солнце и радугу, солнце и радугу. С разбегу в прохладную гладь в облака нырять, в облака нырять. Вокруг земли хороводы водить с тобой за руку, с тобой за руку. В космосе черном на крошечном шарике, крошечном шарике. Я хочу видеть после дождя в небе солнце и радугу, солнце и радугу. С разбегу в прохладную гладь в облака нырять, в облака нырять. Вокруг земли хороводы водить с тобой за руку, с тобой за руку. В космосе черном на крошечном шарике, крошечном шарике.